Привет, я Каролина Джонс. Я люблю дождь и туман, и меня все бесит. О, а это моя мама, Мел Джонс. Она переживает развод с моим папашей, поэтому мы и переехали жить в новый город. Как он мог? Так со мной! Со мной! Со мной! Все, за работу. О, а это Заки, местный чудаковатый парень. Его бабуля сдает нам эту квартиру. Каролина, не хочешь погулять вечером? Не сегодня, Заки. Вот же заколебайка! А еще, как только мы переехали, меня стали мучить кошмары. В них меня преследует моя мама. Я твоя другая мама, глупышка. Вместо глаз у нее пуговицы. Иногда сны так реальны, что это пугает.